мордочка, хвостик крючком, пуговки, глазки и лапки пушистые. Лается, курит и кружится волчком, смотрит так преданно, любит так искренне. Разве возможно такого предать? Вот только представь, как задорно и весело он будет тебя с работы встречать. Как с ним тепло будет пасмурным вечером, тапочки утром приносит тебе. Смотрит доверчиво умными глазками. Если ты купишь собаку себе, станешь добрее, улыбчивее, ласковее.